Ну и в заключение наша рубрика «Песни Ленинграда». Это музыкальный символ, завершающий нашу программу. Музыкальный образ какого-нибудь интересного события. На этот раз мы выбрали юбилей наводнения 1955 года. На этой неделе исполнилось ровно 60 лет со дня этого события. Тогда вода поднялась на 3 метра выше нуля кронштадтского фудштока. Одно из самых больших наводнений в истории города. Кстати, именно тогда, после этого наводнения, и было принято решение о строительстве комплекса защитных сооружений, в просторечии дамба. Так что не будь это наводнения, может быть, мы бы и жили сейчас без нашей дамбы. Ну а в качестве музыкального сопровождения мы выбрали музыку Глера к балету «Медный всадник». А как же иначе? Везде нас преследует «Медный всадник». Без него мы никуда. Бронзовое воплощение железной воли создателя нашего города, который сказал: «Здесь будет город заложен». Вот по воле Петра Алексеевича так и жили мы 3 с лишним столетия с наводнениями, пока не защитились дамбы. Смотрите и слушайте.